У знакомой вороны в гнезде бардак, потому что она постоянно ворует то, что плохо лежит. Она притянула много разных вещей. Давай попробуем с тобой навести порядок. Смотри, это диван. Диван – это мебель. Это курица. Это еда. Тут коник. Это же игрушка. А тут рубашка. Это же одежда. Давай с тобой рассортируем вещи. Давай смотреть. Что тут у нас? Посмотри, тут Миша. Миша – это мебель, еда, игрушки или одежда? Что? Показывай. Миша – это игрушки, конечно. Мишу к лошадке. Дальше давай смотреть. Тут макароны. Тут макароны. Посмотри, макароны – это мебель, еда, игрушки или одежда? Что такое макароны? Еда, верно. Можно кушать их сюда. Дальше давай смотреть. Это штаны. Куда штаны? Это мебель, еда, игрушки или одежда? Куда штаны? На что больше похоже? Да, на рубашку. Их сюда. Отлично. Дальше смотри. У меня тут кукла. Кукла – это мебель, еда, игрушки или одежда? На что похожа кукла? Кукла – это игрушки. Конечно, ее сюда. Давай дальше смотреть. Это стул. Стул – это мебель, еда, игрушки или одежда. Что такое стул? Мебель, конечно. Стул сюда. Дальше. У меня тут кровать. Кровать – это мебель, еда, игрушки или одежда? Чтобы спать, мебель, конечно. Кроватка нужна, чтобы спать. Она стоит дома, значит, это мебель. Да, ее сюда. Отлично. Так, смотри, у меня тут пицца. Пицца. Пицца – это мебель, еда, игрушки или одежда? Пицца – это еда. Отлично. Так, давай дальше смотреть. У меня тут куртка. Куртка – это мебель, еда, игрушки или одежда? Куда мне ее отправить? Выбирай. Да, сюда. Вот. Отлично. Мы справились, навели порядок. Тут у нас только мебель. Диван, стул и кровать – это мебель. Тут только еда. Курица, макароны и пицца – это еда. Тут игрушки. Лошадка, мишка и кукла – это только игрушки. Тут одежда. Рубашка, штаны и куртка – это все одежда. Класс, мы справились.